Ах, лепота, конечно. Вот. Такие виды, друзья. Ладно. Тархель примерно в том направлении летел. Муцеры, приветствую, с вами сэр Холмс. Продолжаю Моровинд, Тамрель Ребилд. Дело генерала Кассика благополучно либо завалено, либо в лучшем случае отложено в долгий ящик. Но в замке Старого Бенгарда у меня пока еще есть делишки. А именно, любовница герцога, которая сидит в том же помещении у нас, что Кассик. Ну, не помещении, прям таки в той же темнице. Тут вроде бы. Не тут. Вот, я принес ей зелье высасывания, так сказать, привлекательности. Вот оно, держи. Вот, ты нашел зелье. Это великолепно. Просто отдай его мне и подожди где-нибудь денек. А с остальным я справлюсь. Я надеюсь, меня уже не будет здесь к тому моменту, когда ты вернешься. Если так, поговори с Ролетом. Ролет — это же он, да? А, подожди, нет, это Данмер из бедной части города, около доков. Обычно он снаружи его дома. Так, хорошо, надо, значит, дождаться вечера следующего дня. Интересно, он ее, получится, отпустит просто? Если она станет непривлекательной. Ну, или я не знаю. Штраф, наверное. По идее, можно штраф взять же с преступника. И отпустить его. Так, я, пожалуй, еще прошвырнусь тут. Посмотрим, что можно тут получить. Еще каких неприятностей. Вот, а так-то я сейчас вспомнил, что мне нужна кирка. Черт ее подери. Чтобы там что-то отремонтировать. Миссия Валенвуда. Миссия Эльсфейра. Ну, можно, конечно, это все. Ну, наверное. Потом, сейчас как-то я не хочу. Башня Мары. А, черт! Почему ты меня не спасло? Сено. Так. Думаю, что делать дальше. Главные точки интереса, похоже, посещены уже. Это вообще, на самом деле, не все квесты, которые я рассчитывал найти. Дайте-ка мне еще минутку. Вы знаете, похоже, они хотят сказать, что законного способа попасть на самую верхушку нет. Я не нашел каких-то общедоступных проходов в башню Талоса. И раз так... Блин. Наверное, не стоит показываться на глаза. Давненько я не пользовался вот этим вот кольцом окружения. Я думаю, я смогу. Хотя невидимость так-то, блин. Она бы больше впору мне пошла. Эх, жалко свиток. Я думаю, с моим навыком скрытности я себе смогу организовать ужин. Черт с вами. Вот так-то. Ну вот это, конечно, зашквар. Как я должен через тебя пройти? Так, а тут у нас выход наружу. Мне неинтересно. Я хочу наверх. Наверх я хочу. Слышь, уйди. Зараза.
Ну вот не зараза ли? Даже взять-то с тебя нечего. А вы знаете, она прошла просто мимо меня. Я настолько скрытный, что я могу не париться вообще. Вот так вот просто проходить мимо них и все. Перские боевые маги. Ну, с этими ребятами, наверное, лучше не шутить, да? Блин, надо винишко еще. Что-то я буду сухомятку все. Оливки, ничего себе, красиво. Исключительно по-имперски живут ребята, да? Так. Башня Таласа, ничего себе. А чё это? Я настолько скрытный, что даже в центре этого свечения они меня не видят. Нюх-нюх, говорит. Вот это уже точно похоже на... Яркий факел. Ну? О! Ляпота! Жалко только ночь. Ни черта не видать. Ну, я не прочь тут и заночевать на самом деле. Ну, наверное, прохладно, конечно, тут. Вот и наши свитки полета Икара валяются. Отсюда он прыгал, да? Ну что, ужин при звездах на вершине Бонитовой башни с прекрасным видом на... Если было видно Вивек, я бы сказал Вивек, но у нас видно лучше все-таки старый Эбенгард. Все, короче, сижу, ножки свесил. Сыр. Где там винишко? Слушай, классная винишко стащила, она только укрепляет. Оливками это все закусим и десерт. Прелестно. Благодать-то какая. Все, теперь на боковую. Ха? Ну, как бы на боковую. По факту говорят, отдых здесь незаконен. Да елки-палки, ну. Вот тумана мне не хватало только. Свиток по-любому прибрать к рукам. Я тут медитирую. Да когда этот туман пройдет уже? Я буду медитировать, пока он не кончится. Ну, жесть. Да ну нафиг. Ну вот, так-то лучше. Теперь и Вивек видать, и эту фигню летающую, и вообще все, и мой весь гир, потому что сейчас я выгляжу вот так, потому что я буду сейчас тестировать все это дело. Смогу ли я налегке долететь до того места, где приземлился Тархиэль? Вот, мне бы, конечно, по идее еще на самый верх забраться, но я что-то не сообразил, я кольцо свое выкинул уже. Но, вроде бы я так умею левитировать, и без этого. У меня вроде было заклинание левитации. Нет? Слишком... Ну, так-то есть шанс, что я смогу. Давай! Ну, конечно. Ну, конечно. О, выпил зелье. Еще раз попробовал. Получилось на этот раз. Так, вот здесь я, наверное, смогу разбежаться, да? Теперь надо еще это все выложить. Так, ну вот, все, теперь все выложил. Ну, за исключением одежды и ключей, которые ничего не весят, и золота. Ну. Тархель у нас тоже был же не голый. Ну, мантию я с собой не додумался взять для полного косплея. Ну, самое главное же, это шлем коловянский, меховой, да? Ну и моя эшлендерская рубаха, которую я нахожу самой подходящей мне. Ну, может, слегка сойдет за мантию, она довольно длинная.
Ах, лепота, конечно. Вот. Такие виды, друзья. Ладно. Тархель примерно в том направлении летел. О, я теперь быстро бегаю, смотрите. Налегке. И высоко прыгаю. Погнали. Черт. Ну вы поняли, игра этого не выдержала и вылетела. Давайте еще раз пробовать. Ну. О. Тихо, тихо, тихо. Вот, теперь я лечу, конечно, куда дальше? Сколько загрузок зон происходит, смотри. На каждом шагу просто. Так, Сейданин. Слушай, ничего, реально долетаю? Долетаю! Вон он, журнал. Ничего себе. Ну, все-таки, значит, confirmed. Ничего себе. А они что ли специально строили башню Эбонитову такой высоты, чтобы Тархель мог долететь тютелька в тютельку? Я не удивлюсь, если да. Ну ладно, шутки в сторону. Надо вернуться к делам насущным. Найти кирку, сплавать в Эбенгард на Варденфеле, который отсюда виднеется, кстати. Я еще выяснил, что, оказывается, мне налезает адамантиновый шлем. Смотрите, какой красавец. На глаза наезжает немного. Но можно вполне себе пользоваться. Правда, гуковский мне, наверное, сейчас больше к месту носить. А адамантины, наверное, не буду продавать даже. Ну, пока останусь без шлема. Все, клавянский колпак можно продавать. Так, все, поехали. Ау! А тут больнее падать оказалось-то. Черт возьми. Так, ладно, значит, кирка и между тем... Так, где здесь выйти, как отсюда? О, спасибо. Ну да, вот эти вот квесты и кирку поискать. Параллельно. Ага, да, там у них еще пропал в канализациях клерк, да. Это мне надо тоже слазить туда будет. Слушайте, у меня даже есть мысль. Помню я один имперец какой-то бородатый сидел. Вот здесь, по-моему. А, черт, еще б я тут видел что-то. О, дружище. Ты не видал? А, ладно, понятно. Ну, вообще, ладно, скорее всего, он его и не видел, потому что пропал наш клерк в восточной части города, то есть вот где-то там. Слушай, нет, так-то это квест приоритетней, наверное, искать этого несчастного, потому что... Ну, раб, он, по крайней мере, там в относительной безопасности, а вот... Я забыл съесть хлеб. Ну, хорошо, он остался на ужин. На завтрак, то есть. Не, наверное, все-таки ни черта... В смысле я не смог с первого раза вскрыть 20? Что это такое? 20-уровневый замок. Интересные такие задворки. Ничего себе, тут зелье спрятано.
Открыватель писем. Ну, забавная вещица, конечно, но мне она ни к чему. Я вообще искал тут... О-о-хо-хо-хо-хо-хо! Это я удачно заглянул. Троллей жир даже тут есть. У вас сели в основном. Это вполне был проклятым. Или... Мне кажется, гильдия воров где-то рядом. Я могу сварить даже заклинание из этого всего. Ну, вот это надо брать, укрепить. Вот, смотри, тролли. Ладно, сварю зелье из этого дела. Да, и надо бы сварить прямо сейчас зелье... видение во тьме, так сказать, ночного глаза, да? Может, еще какой-то, кстати, ингредиент, который это дело нам дает, нет? Смотрю, смог. Идеальный колчан. Ну, идеальный колчан мне не нужен. Я вообще ищу вход в канализации на самом-то деле. О, сколько тут яиц квама, смотри, прям целый склад. Может, эти бочки меня чем порадуют еще? Вы знаете, можно тоже наварить зелье из них, чтобы было чем восстанавливать тупо стамину. Вот мне Туту его посоветовал. Сделай, говорит, все из дешевых ингредиентов побольше зелий. Тупо восстановление стамины. И не будешь знать никаких проблем. Я такой думаю, а что ж я сам не додумался. На 1,5 минуты бесконечно, считай, запас сил теперь у меня есть. Так, ладно, продолжаю поиски канализации. Здесь, может, есть проход, нет? Бараки. Ладно, понятно. Здесь нет прохода. Похоже, они только в одном месте. Опа. А может, тут кто-то видел этого Аргошу? Кстати, много довольно событий, связанных с аргонянами в последнее время. Может, вот эта дама видела его? Очень любопытно. Ну, это, наверное, кости животных каких-то. Я надеюсь, это не наш аргонянин. Тяпка, что ли? Скриповая капуста, чтоб ей не ладно. Да, я упал с Бонитовой башни. Так, про аргонянина я спросить нельзя. Гильдия воров. Можешь найти их в гостинице императрицы Катария. Капенфентус. Это их местный главарь. Не говори стражи, только вот так вот запросто, да?
Да, с этими ребятами надо тоже пообщаться. Может, тут кто видел аргонянина? Эксперт, расхититель гробниц и... этот... Это, как я их называл-то уже? Забыл. Ну, Рога джентльмен, короче. И могу сказать, что ты, аргонянин, неплохой искатель приключений, любитель. Почему ты меня беспокоишь? Сам ты любитель. Наверняка слышал о моих проделках, а? Так. Сухой глаз, наверное, маран. Марани. О. Бешеные ноги Арантама Вивеке. Ага. То есть мне тут могут награду за голову снять. Это неплохо. Так, ну ладно, давай по слухам, что там. Неинтересно. Во! Не сухой глаз, наверное. Без глаза Марани можно ее называть так как-то. Смеешься? Нет у тебя таких проблем. Ну, у меня куча украденного. Как его отмыть все это дело? Какие-то поручения, оперативник? Нет у меня к тебе поручений. Так. Вот еще есть какая-то банда, вот эта вот. Делаги, с которыми я не знаю, что делать, но явно что-то, наверное, можно. Вот она говорит, прибыли из Сиродила несколько лет назад. У них есть деньги, чтобы заплатить охране, да? И они быстро захватили там несколько домов на восточной стороне в свое владение. Ну, это, в принципе, я слышал, только давно это было. Лидер никогда не показывается на публике. Это мы читали. О, привет, подруга. 3 чешуйки. Очень милое имя. А я в гильдии. Хорошо. Что расскажешь? Ничего хорошего. Ничего нового, то есть. Ладно, где там главарь? Кстати, про аргонянина с ними тоже не поговорить. Интересно очень. Может, он в подвале? Как мило. О, убежище гильдии воров. Слышь, открой! Мило, мило. Вот я и попал в канализации, кстати. Своих, конечно, воровать нельзя. Но... Так, двемерский артефакт. Ладно, черт с ним. Мне просто интересно, что тут у вас. Я бы не прочь парочку таких штук заиметь. В смысле? Этот гриб, видимо, был протухшим, чтоб его. А что я должен тут? Лапы мочить, что ли?
Ну-ка. О. Это вы чё так? От пауков каких-нибудь? Ну, подождите, это все, что есть? Ай-яй-яй. Что это такое? А чё тут? У меня такой есть уже. Старый кот. Почему такая неудобная форма? Ну, типа можно отдыхать. Ладно, что будет, если я тут прилягу ненадолго? Может быть, что-то произойдет? Нет? Ничего не произошло. О! Поддельная стена, прикиньте. Она даже на карте не отображается, хотя это проход в другую локацию, по сути. Ну, как здорово сделано. Так, ну, вроде тут ничего нет больше. Здрасте. Я пришел. Так, где мое зелье великое? На, просто. Ослеп от яркости. Так. Я слышу крыс. А, вот ты где. Ты чё? Пропал, говорят? Пришел посмотреть под пузиком города, а? Ты чё, лучший клерк? Да, это я, или, по крайней мере, раньше это был я. Однажды мне это все присытилось, и я сбежал из офисов и пришел жить в канализацию. Они, наверное, думают, что я с ума сошел, но они говорили мне переписывать целые книги, потому что margins, что это значит? Маргиналы? Вот что безумно. Ну, короче, заставляли зачем-то книги переписывать из-за чего-то, из-за какой-то пустяка. Это безумие по-настоящему. Так, принеси мне бутылку флина, чтобы забыть этот ужас. И я дам тебе этот свиток. О, хорошо, хорошо, бутылку флина без проблем. Жалкое место. Если ты когда-нибудь решишься туда наведаться. Ты предупрежден. Да я был там уже. Нормально, чё? Крысятина. Тебя чё тут заточили, да? Бедняги, что с вами делать-то они хотят? Так, ладно. Давай, раз уж я тут пришел, поболтаем. Лучший клерк. Не очень-то весело звучит. А, крысолов. О, гильдия крысоловов, да? Это вы. Я так и знал, что с гильдией крысоловов что-то не так. Сервисы. Это не место для шопинга, Холмс. Мы в канализациях. Тут не так уж много живет народу. Да ладно, чё? Восточная часть канализации с ее дворцом нищих, это там, где большинство подгородного народа живет. Центральные и восточные части канализации менее цивилизованы. Там по большей части крысы, грязекрабы и странный... Пара другая странных легионеров, короче. Старые катакомбы под Великой Часовней, доступные из восточных канализаций. Возможно, тебя заинтересует. Восточные канализации также соединяются с подземными помещениями Бенитовой башни. Вот туда нельзя гражданским.
Окей. Ну, этот скажет все то же самое, да? Окей, возможно, я бутылку Флина даже найду где-нибудь здесь. О, смотрите. Экстравагантные туфли. Ну, это мне ничего не надо. Это на меня ничего не налезет. Но я все еще не нашел главаря. Криса? Ах ты, Криса. Смотри, что делает, а. Так, где там ловушка души? Тоже возьму. Ну так-то ничего, тут опять пространство. Кандалы. Вот, куда меня приведет? Да и чё? А. Перская сабля. Куда лучше, чем широкие мечи по показателям. О, обед. Сушеная рыба-убийца. Опачки. Опачки. Сюда иди. Это я неплохо залез. Это возьмем, подлечимся. Опачки, тоже неплохо. Прям то, что доктор прописал. Буквально. Я тут себя сейчас чувствую куда больше в шкуре члена гильдии магов, так что... Ой, гильдии магов. Воров, конечно же. Проник из канализации куда-то в подвал башни, почему бы тут все не спереть. Просто обчистить все. О. Сюда. Дорогущий алкоголь. О. Хлебушком заесть рыбу-убийцу. Да. Но, к сожалению, что там он сказал, надо ему? Флин. А вот Флин. Очень кстати. Вот, значит, я где. Эй! Так нечестно. Я дверь за собой захлопнул. Надо, наверное, да обчистить уж раз. Ой, только стрел, жесть. Бойницы все закрыты пока, да? Окей, обратно. Ну, неплохо, знаете, тут тоже отдам дань уважения разработчикам мода, то что они не поленились распихать по подвалам, по сути, обычных башен, да, какие-то довольно ценные предметы, то есть есть смысл реально их обшаривать. Вот, в отличие от имперских каких-нибудь фортов в ваниле взять
тот же там Пелагиат, там, ну, чисто, знаете, как будто рандомно какие-то майнер штуки раскиданы по этим местам. И все. У тебя флин, у меня записи. Готов совершить сделку? Держи. Рад, что мы пришли к согласию. А теперь прости меня, я буду напиваться. Бедняга. До чего тебя довела сидячая работа офисная, да? Так, порванная страница канцелярии, добавлена в инвентарь, журнал обновлен. Так, что там за грешки такие? Так, полный лист. Каждого высокого эльфа в старом Эбенгарде надо запомнить. А что это? А, это... Так, остатки листа покрыты в чернилах. Ну это же все-таки, да, канцелярия, там перепись населения ведется. Пельмень Ви. Пельмень Ви, классно. Так, где там мои зелья восстановления ХП, пожалуйста, спасибо. Я думаю, этого хватит, чтобы исцелиться. Да, в самый раз. Так. Ну и я все еще ищу. Жесть. Корень. О, крабик. Главу гильдии я ищу, короче, вот что. У меня 9 больших камней душ. Центральная канализация. Наверное, не надо мне туда пока. Какой обвал. Текст говорит. Так. Служебное помещение, видимо, канализации. И оно закрыто, видимо. Нет, этот текст перечеркнут. Под ним говорится... Дворец нищих. Здесь бедные отвергнутые дают приказы. А высокие и могучие подчиняются. Ну, здорово. Даже саундтрек сменился. Что это за... Очень интересно. Да, это же имперская листовка, в которой написано, что доступ в подвалы Бонитовой башни запрещен. А они ее как растопку используют. Это что такое? Наверное, крабовое мясо. Скорее оно, чем лунный сахар, да? Бешеный ужас. Ладно, значит, ты рядовой персонаж. Это что? Тоже красивая мозаика или это ковер? Непонятно, текстурки не очень тут у вас. Агнес. О, поторговать можно с ней. Смотри, 25 золота даже есть. О, каварянское боевое вино, кстати. А может, что продать ей? Ай, ладно, ничего не буду ей продавать. Хотя... Нет, она это не купит даже. Вот и лунный сахар. Бешеные какие-то четверостища.
Возможно, это поэзия, но не та, что ты признаешь. Субъект довольно мрачен, этой поэзии, да? Это ты, что ли, автор? Да боже мой. Что никто мне ничего интересного-то не скажет даже. А, ну да, суп варят из крабового мяса. Ну, ничего, нормально. А ты, похоже, слепой. Почему бы тебе не вернуться на поверхность, к которой ты принадлежишь? Да ладно, чё... Я ж свой человек на самом деле. Подумаешь, стеклянная броня и все такое на мне. Вот это вот тоже так не должно быть. Что-то случилось, короче, со светильниками, похоже. Они все сдвинулись. Ну ладно. Ну, давайте, друзья, наверное, закруглимся на этом уже. Интересное место. И клерка я нашел. Клерк, бедняга. Вот. Уже в следующей серии соображу, что делать дальше. Наверное, надо будет смотаться все-таки в новый Эбенгард, да? Вот. Ну, там решим, там виднее будет. А вам спасибо сегодня за просмотр и за ваше внимание. С вами был Сэр Холмс. И пока-пока.